Выражение «дорогу молодым» больше не актуально, теперь ее уступают смелым, активным и спортивным, например, лыжникам, и неважно, какого они возраста. В этих суровых краях зима длиннее, чем лето, в белых лесах и полях учится лыжник прекрасный где-то. Он как отважный герой борется с дикой природой. Ветры холодных равнин уступают ему дорогу. Лыжню, уступите парню лыжню, скорей. В сильных его руках тонкие прочные палки. Вымерен каждый взмах, это плоды закалки. Лыжню, уступите парню лыжню.